Единственные дровяные печи в мире с пультом дистанционного управления. Более 40 лет мы создаем умные дровяные печи и камины. На протяжении многих лет система автопилот, встроенная в печи и камины Хвам и Викинг, зарекомендовала себя как надежное устройство, которое не только позволяет экономить до 50% дров, но и автоматически создает мягкий микроклимат в доме. Мы всегда развиваемся в ногу со временем, и поэтому рады предложить вам нашу новую разработку – систему автоматического управления печи Автопилот IHS. Система Автопилот IHS представляет собой блок Airbox, который самостоятельно регулирует подачу воздуха в печи Хвам при помощи 3 независимых воздушных заслонок. При помощи пульта дистанционного управления вы устанавливаете желаемую температуру в помещении. Как работает система Автопилот IHS? Весь процесс горения регулируется количеством подаваемого воздуха в печи. При малой подаче воздуха печь работает в режиме медленного горения, лишь поддерживая температуру в помещении. При большой подаче воздуха процесс горения будет интенсивнее, температура в помещении будет повышаться. Система Автопилота IHS автоматически контролирует оптимальное количество воздуха, подаваемого в топочную камеру, тем самым регулируя процесс горения с электронной точностью. Температура в печи и количество кислорода в дымовых газах постоянно контролируются встроенными в печь датчиками, которые отправляют данные напрямую в автоматическую систему управления печи, а именно блок Airbox. Преимущество Автопилота IHS от Хвам. Вы самостоятельно регулируете необходимый температурный режим в помещении при помощи пульта дистанционного управления, а система Автопилот IHS автоматически регулирует подачу воздуха в топочную камеру для поддержания оптимального режима горения. Использовать печи Хвам просто как раз, два, три. Вам всего лишь надо заложить дрова в печь, зажечь их и установить желаемую температуру в помещении на пульте дистанционного управления, а все остальное за вас сделает автоматическая система управления Автопилот IHS. Пульт дистанционного управления подаст вам звуковой сигнал о необходимости новой закладки дров. Наша уникальная система Автопилот IHS, встроенная в печи Хвам, позволяет вам не только экономить до 50% дров, но и получать эстетическое наслаждение при эксплуатации печей Хвам в вашем доме. Мы создали для вас самую умную печь, аналогов которой в мире больше нет.